Я дико извиняюсь, вы сюда откашляться сели без маски, без конца кашляете. Так, пацанчики, всем доброе утро, всех приветствую на каналчике Таксикул. Я работаю в такси в городе Харькове. И давайте же посмотрим, что с этого получится, сколько удастся заработать, какие будут клиенты и так далее и тому подобное. Всем спасибо за просмотр. Ребятушки, вот пробег, вот время, выезжаю. Так, ребятки, отвез я свою постоянную клиентку вот с утра. И сейчас включил болт и жду, собственно, заказиков. Что ж он мне навалит. Давайте посмотрим. Да. Вот, ребятушки, первый заказик, и я на сортировке. Кто любит этот райончик? А ну-ка, скажите мне. Как по мне, тут у меня постоянно спрашивают знакомые, где тут газовые заправки? Я вот тоже людей вез, спросил, говорю, а где тут газовые заправки? А вот там, говорит, только на Окружной и где-то еще. В общем, тут даже заправок толком нету. Короче, пацанчики, решил я переехать. Поставил 3 км. Тоже простоял где-то минут 5-7. Ну, не вижу я смысла здесь оставаться на сортировке. Вот сейчас выеду на Алексеевку поближе. Перееду, может там заказик какой-то клюнет. Я думаю, повеселей там будет. Гляньте, справа какие-то тут раскопки ведутся непонятные. Что тут роют? Тут уже коттеджиками, я так понимаю, все скоро застроят. Так что такие делишки. Да, погодка такая интересная, конечно. Видите, вроде уже и потеплело, но еще по ощущениям прохладненько. Ну, в машине гуд, нормально как раз кататься. Единственное, с утра, конечно, прохладно, когда садишься на седухи-то холодные, и вся тачка холодная. Доброе утречко. Видите, я вам сразу сервис, раз, сидушечку назад, чтобы удобнее, чтобы вам грузиться. Хотя, наверное, все равно лучше было бы вперед, да? Закрыла? Нет, чуть-чуть сильнее. Можете не бояться. Еще не раздолбали двери, так что закрывается плотно. Еще не успели ее в такси раздолбать. Ребятки, с Малой Даниловки, если не ошибаюсь, да, взял я заказик по болту, привез на 602 по Окружной. Окружная там, конечно, в начале не очень, в районе там вот это Алексеевки и так далее. Здесь еще более-менее можно проехать. По пути ехали, машины там валяются, видно, объезжали эти ямки, на крышу попали, словили крышу, в общем. А заказик вышел 286 гривен, как по мне это неплохо. Сейчас по времени вас ориентирую 11 часов там с копейками, так что нормально. Движемся потихоньку, помаленьку. Сейчас вот заказик словил на Старом Салтове, здесь, ой, какой старый Салтов, в общем, вы поняли. Стою на улице, на Салтовском шоссе. Прямо здесь стоит точка. Я не стал заморачиваться, прямо на точке и стал. Не буду перезванивать, ничего. Пусть человек подходит, там где точку установил, там и садится. Потому что каждого вот так вот упрашивать, умаливать, уговаривать. А где вы, а почему вы не поставили точку? Я же говорю, ребят, тоже объясняйте им, как устанавливать эту точку, что ее можно потянуть, переставить к нужному подъезду и так далее и тому подобное. Чтобы они не ставили где попало. Добра бабла, погнали дальше. Да, алло. Алло. Да, день добрый. Стою, жду вас на базе, вот уже на точечке. Что? Стою, жду вас на точечке. Где вы есть? А где это на точечке? На этом самом, на проспекте, на улице. Вот. Ну я во дворе. Спрятались от меня? Не, ну я вызывал как бы к подъезду. Я не знаю, Нет, что там точечка. Ну давайте я вот тут на торце дома вот стою.
Ну, я мне объезжать уже сильно много, честно, чтобы туда подъехать, Так что вы вернуться там же не одно. приедете, получается? Да я уже приехал, я стою на точке, как я не приеду. Так что мне к вам, получается, идти? Ну, наверное, или поменяйте точку. Что вам, ну а как я поменяю точку? Вы можете изменить там у себя приложение, чтобы я хоть понимал, где вы И вы, стоите. и вы приедете, если я изменю, так не приедете. А вот это не вы стоите? Вот, прям перед поворотом к дому. Ну, вот, Серый Ланос, подъезд. видите вы? Напротив Ну, я не фуры знаю. оранжевой. Оранжевая фура вот стоит, и вот я стою. это вы аж там. Ну да, я же не знаю, вы же поставили здесь, я сюда подъехал. Как же я ж не могу догадываться, где вас искать? Я понял, должен с хорошо. точки А в точку Б ехать. Хорошо, я сейчас подойду. Давайте. Здрасте. Не закрыли. Я тут видите, где стою, Я чтобы вы вижу. понимали. Оно само выставляет. Я ж... Не-не-не, там можно передвигать. Я себе тоже вызываю. Уже не прокатывают такие отговорки. Берешь пальцем, двигаешь, ну вот я Там научился. адрес стоял у меня. Я не на карту нажимал, у меня стоял А адрес оно может вас вообще в чагерях выбить. Адрес будет 62, к примеру, Ну написан. и кто тут виноват из нас? Тот, кто заказывает. Понятно. Оно по точкам же ж катает без Ну, а адресов. вы так не можете, да, подъехать как бы просто? Нет, ну человек, Надо объезжать, да? то, что много объезжать, а то, что ж человек вызывает. Реально вызывают вот так вот как бы к дороге. А я потом еду туда, а мне говорят, а что ты туда поехал? Я специально поставил там в дороге. Я там перейду, выйду там. Значит, Разные ситуации. Приходите к нам, поработайте. У нас хорошо, тепло. Через 300 метров поверните направо. Я дико извиняюсь, а вы сюда откашляться сели? Без маски, без конца кашляете. нет, не откашляться. Что я как бы тоже тут живой человек и... Блин, ребятушки, у меня только что не отключился, короче, оказывается, Go, это его вырубал сам болт, и мне выпал заказ по Go, просто суперовый, бомбический. Вам приятного просмотра, вы увидите, собственно, этого покемона. А кто этот покемон, как говорится, да? Помните, раньше была и этот самый, тема мультик такой, кто этот покемон, да? Пикачу и так далее и тому подобное. Ну, человек просто поставил точку вдоль дороги, куда я, собственно, подъехал. Вы видели, стою, жду. Он мне звонит, а там одностороночка, то есть мне надо объехать, развернуться, приехать к нему, потому что он плохо поставил точку. И он мне говорит, да, я как бы к адресу вызывал, он поставился. Я говорю, да не, говорю, такая тема не прокатывает. Я говорю, сам себе вызываю, уже знаю, что эта точка переставляется, просто на изи, вы просто это не захотели этого делать. Или не знали. Вот. Плюс ко всему, человек ехал и просто тупо кашлял всю дорогу. Такое впечатление, я у него спросил, вы, говорю, сюда сели откашляться в машину? Я же говорю, как бы тоже живой человек, наверное. Я просто в шоке из таких людей. Вот вам, пожалуйста, клиент BoltGo. Покемон попортил мне рейтинг. Ему еще что-то не понравилось. Я просто в шоке из таких людей. Теперь у меня было 4,90, теперь стало 4,85. Чуть сильнее. Тогда стою, смотрю, вот где кайфуй, да? Покормили, попоили, Да. выспался. Выгулян. Я аж детство вспомнил. Думаю, вот это где действительно пансионат полный. Надо попроситься обратно в садик, может возьмут. В детстве хотелось вырасти. 100%, да. И каждый год думаешь, что вот стану старше, там взрослее, куча возможностей, куча всего. Через 200 поверните налево, а затем поверните вправо. Вырос, а в итоге дом, работа. Иногда выйти побегать. Ну да. Ну, дедушка уже тут на базе, да? Да, да, он же тут постоянно. Когда мороза были, я проезжал, он не было его. То я называю эту дорогу дорога Аладдина.
А он Ты ж коврами когда заслал. когда ж он из-за этого закидал? Но с другой стороны, какое-то время, а именно практически все было легче ездить, пока эти ковры, конечно, в кучу не сбились. Потому что там же ямки были такие немаленькие. Ребятки, зашел он только что в электронный мир. Кстати, я покупаю здесь, и который находится на Свободы 5. И зашел без масочки. Тут раз масочку мне. Вот это сервис, я понимаю, круто вообще. Кулечек, все. Хотя небольшая, в принципе, покупка. Маска бесплатная. Говорю, сколько может денег дать? Бесплатно, говорит, берите. Вот так вот. Так, ребятки, решил я подобедать. Вот себе налил чайку с имбирем. С малиной, с имбирем. Такой вот чаечек. Сейчас посмотрим, что там у меня на обед. Вот. Судочек, собственно говоря. А на обед у меня вот такой пирожок, чтобы я становился пирожком. Но тоже надо. И, собственно, макарошки с кетчупом, альденте и печень жареная. Довольно-таки прикольно. Кстати, он погнал чувачок с йо-йо. Давно не видел, чтобы люди с йо-йо по улице ходили. Приятного аппетита всем, кто ест. Да, ребятки, кстати, а что вы там едите? Напишите в комментах, очень интересно. Вот я тоже хочу такими изысканными блюдами обедать. А я просто не знаю, что еще приготовить. В улице пошлепал вот такой снежок, ребятки, видите? А ну-ка, пацанчики, кто примерно хотя бы угадает, где я нахожусь? Вот это что за чагиря занесло Александра? Посмотрите, а ну-ка. Давайте пообщаемся в комментах. Пацанчики, видите, на улице супер просто бомбео погодка. Подзаработал я уже больше штукаря. И вот стою, жду заказика. Отказался только что от заказа. Кто знает, там где бисквитка и там где завод шампанских вин. Отказался я от заказа, потому что просто нереальные там ямы в конце. Кто знает, там есть квартиры или общаги, что оно такое. Уже второй раз отказываюсь. В общем, такая же там тема, как и на Воробьевых горах. Хотелось весны. Здравствуйте. Я думал, пацанчики Сокола, которые играют, снежки за Сокол, они нормальные. Но была поездка 51, дали полтинник, типа пойдет, спрашивал он, я так понял, или не знаю. Вот, ну, сказал, гуд, что я ему буду объяснять, где ему гривну взять, еще мне тычет один полтинник, что мне еще один полтинник. Ну, в итоге, приехал я на заказ забирать их, кто их возил, этих баскетболистов знает. Забрал, вернее, приехал, их нету. 5 минут уже платного ожидания. Я отменяю, выезжаю от их 19-го дома. Смотрю, вуаля, они бродят там по парковке, ищут машину. Я, естественно, поехал дальше. Теперь, собственно, еще раз их заказ взял, вернулся и отвез. Посмотрим, какой они мне рейтинг поставят. Немножко ночного Харькова вам в ленту, ребятки. Красивые, конечно, везде. Вот просто по клочкам еду, и то красотень. Нормально. Это у нас по-харьковски так. Если там есть где-то место справа, по-любому тебя обгонят. Поэтому на изи. Что там, бензин, газ дорожает, не? Не в курсе. Такая погодка под вечер. То ли дождь, то ли снег. Вообще непонятно, что оно происходит. Эльдорадо, Ростик. Так, ребятки, ну что, поработал я сегодня. Денечек классный, суперовый, интересные пассажиры. Нормально все там по вождению. Люди плюс-минус адекватные.
водители, все чики-пики. Сейчас срывается, вот возвращаюсь домой, срывается снежок. Такой он, то ли снег, то ли мокрый снег, то ли дождь. Но опять уже на земле лежит снег, поэтому, я думаю, будет дальше эта квашня. Надо будет, как говорится, почаще мыть машину. По заработку я доволен сегодня. Я считаю, плюс-минус неплохо. Посмотрите, сколько там будет по пробегу. Плюсом добавите постоянного клиента 80 гривен, которого я отвез еще с утра. Поэтому нормалек. Сейчас поеду домой, монтировать видосик вам этот выкладывать. Ужинать, мыться, бриться и ложиться, как говорится, ребятки. Чистим бивни, бреем яйца. Так что, ребятки, такие делишки. Всем добра, бабла, позитивчика. Пока-пока. До новых встреч. Обязательно пишите комменты, ставьте лайкосики. Пообщаемся в комментариях, ребятки. Ребятушки, пробег поработал я. Вот время.